больших. Нет, нет, Лиза, это транс. А тебя как зовут, красавица? Кого? А ты девушка или мужчина? Ну, Павел, Ты не кто видишь, это это? мужик. Это... Ты что, в школе Ты не видишь, училась? это Ты мужик. мужчина? Блядь, ты что, в школе не училась? Ты... Девчонки, вы учились в школе? Нет? Нет, ну заметно. Ладно, тогда делаю скидку вам. Я мужчина. Да мы поняли, а ты откуда? А чё лицо женское? Хабаровска. Да ты тупая, транс это, блядь. Правильно, А правильно, чё? А какая вот, ты умная. вот, я хочу с тобой пообщаться. Давай Мне пообщаемся. интересно. О чем? Зачем ты это сделал? Зачем? Так зачем ты это сделал? Ну, чтобы вам было комфортней со мной. Если бы я был бы парнем, ты не парнем, захотел было бы А общаться. ты чувствуешь себя женщиной? Нет. Ну а зачем ты сделал все это клоунаду тогда, если ты не чувствуешь себя А у женщиной? тебя есть фотки, где ты парень? Ну, возможно. Где-то остались. Где-то остались. Я уже Покажи. Я больше 5 лет в таком облике. Но особо... Для чего? Ну как для чего? Имидж у А меня у такой. тебя половые органы женские или Ну, мужские? если бы с них были бы женские, я бы с тобой не знакомился сейчас. Тебя как зовут? София. Атар. София? А Ну, тебя тебя как там, зовут? кстати, недалеко Хабаровск. Меня? Нет. С тобой вообще не хочу общаться. Вот вторая девушка сзади. Я. Да-да-да. Маша. Маша? Прикольное имя. Ты София и видела Маша вообще-то мою прикольные. подругу, извиняйся. Вот знаешь, ты как девушка тоже, вообще, я не знаю, страшный такой. Да, ну ладно. Я не знаю, Стой, вообще. ну давай я ты вот с извинюсь. Ладно, девушками- все, я тебя понял, давай извинюсь. Слышь, ты сидящая слева страшненькая, я извиняюсь перед тобой. Ах ты, пидорас. Ужас. София, не ругайся, Да ты пожалуйста. такой. София, не У тебя что, ругайся. нет манер? София, ну извините, девочки, извините. Просто это настолько она страшная, что я не могу удержаться, понимаете? Вы принцессы вроде. Ну ты перегибаешь палку, ты Знаешь понимаешь? что? Ладно, все, Ну, все, простите, я вот сейчас я поняла. извинюсь нормально перед ней. Как ее зовут? Как ее зовут? Ну попробуй, Как ее зовут? попробуй. Как ее зовут? Ее зовут Настя. Настя. Прости, но ты похожа на кого-то. Иди ты нахуй, знаешь, блядь, ебать. Ты вообще знаешь, ты вот, блядь,